Итак, друзья, всем привет! Сегодня у нас вот такой инструмент. Бензопила. Бензопила фирмы Solo. Это как бы фирменный инструмент, но тоже не вечный. Открутим сперва шину. Смотрим. Гайки. Я думаю, вам, кто видел такие бензопилы, как штиль, узнает те же гайки в бензопиле Solo. То есть как бы расходник взаимозаменяемый. То есть что у штиля, что у Solo гайки одинаковые. Сейчас мы открутим, чтобы нам шина не мешала. Будем разбирать и смотреть, из чего же состоит эта бензопила. Будем искать причину поломки и что она хочет. Но для этого нам надо снять шину, чтобы она нам просто не мешала. Натяжка здесь цепи боковая, как вы видите. То есть есть продольная, бывают продольные натяжки и боковые натяжки. Вот. Все, шина снята. Так, что ж дальше? Сцепление, как посмотреть, здесь похоже, ну очень похоже, как у Makita. Вал тонкий, штопорное кольцо тонкое, и, естественно, снимается отсюда. Просто ради интереса снимем, посмотрим. Да, как бы так, но немножко не так. Здесь немножко тарелка своя, как видите. Это сделано для зацепа, это я так думаю, под масляный насос. Наверное, что да. Шестеренка масляного насоса должна цепляться за вот эти края. Сейчас посмотрим. Вот, как видите, шестерня масляного насоса. Она, как правило, идет всегда пластиковая. Он даже прогибается. И вот этими пазами зацепливается, и привод масляного насоса вступает в работу. Ну что ж, это как бы ясно. Приступаем дальше смотреть. Сцепление, конечно, тоже такое нигде я не встречал. То есть оно их разработка. То есть не взаимозаменяемое с другими инструментами. Ну, вообще так, если посмотреть, то инструмент интересный по своему конструкторскому решению. Так, здесь откручиваем гайка, чтобы снять крышку. Так, крышка снята. Принцип, как у 361 щеля, похож. Итак, фильтр. Вот, язычок сделали, да? Для того, чтобы фильтр снимать. Это не просто так. Фильтр здесь, оказывается,
двухслойный, то есть поролон. То есть это как бы идет грубая чистка и тонкая чистка. Так, идем дальше. Ну что ж. Смотрим, так, винты здесь звезда или плоская отвертка. Сейчас применим ключ свечной, попробуем. Немного неудобно спрятано, потому что мешает открутить. Здесь, то есть, так сделана конструкция, что винты здесь еще как бы открытый, здесь уже ручка мешает. Значит, сейчас будем пробовать наш ключик с насадочкой, которая имеет изгиб, чтобы подлезть. Итак, взяли отверточку, попробуем с помощью ее открутить. Она длинная, как бы более приемлема, потому что посмотрел я, ключ более толстый, он сюда как бы плохо, даже с изгибом он плохо подлезает. Отвертка подошла. Будем искать причину, почему она не хочет работать. Так, отжали корпус воздушного фильтра и снимаем. Я думаю, что только в двух местах он держится, но где-то еще есть. Один винт есть, второй еще надо отжать. Немножко винты длинные. Не, он отжат, просто вынуть надо. Итак, пробуем достать второй. Есть второй. Так, ну что ж, здесь у нас праймер для закачки топлива. Ага, понял. Видите, да? Вот. Я надеюсь, видно. Третий винт вертикальный. Интересное решение, в основном везде сделано так, что прижимается с карбюратором и все. Здесь же еще дополнительно поставили к корпусу. Так. Так, ну что ж. Шланг один с праймера сошел. Праймер попробуем снять, чтобы он нам не мешал. Ну вот такой корпус воздушного фильтра. Итак, смотрим. Тяга газовая и тяга для того, чтобы для заводки, то есть для холодного отпуска, для обогащения смеси.
тоже есть тяга. Так, это шланг для того, чтобы не создавался вакуум. Сюда вставляется, получается, раздражения не будет, то есть бензин будет поступать нормально. Так, что еще дальше? Так, здесь смотрим, вынимаем. Так. И здесь тоже вынимаем. Все, тяга снята. Навороченная тяга. Сколько было труда, да, приложено, чтобы извращаться, так выгнуть ее, эту тягу. Так, ну ладно, это не к сути. Так, что еще? Так, прокладочка. Вот она, одна. Так, если смотреть по карбюратору, вроде бы как бы здесь, видите, да, какое интересное решение. То есть для обогащения смесей еще дополнительно сделали. То есть вы сбрасываете, то есть потянули, сброс, когда газ даете, сброс идет с шестеренки, то есть как бы рычаг с зубьями. Сейчас я вам покажу ближе. Видите, да? То есть вот есть зубья, и когда вы взводите на запуск, он защелкивает рычаг. То есть как бы можно разные состояния выставлять. Там, если бензопила прогрета, чуть-чуть прогрета, то есть вы можете на 2, 3, 4, 5 зуб. То есть здесь 5 положений, и можно так выставлять. Решение как бы интересное, но так оно сделано как бы хрупко. Ну и смысла как бы я тоже не вижу в этом, для чего оно так сделано, потому что большинство хватает того, что перекрывается заслонка, и все, и при этом же инструмент работает. То есть газ дали, все, подсос сброс ушел. То есть, как практика показала, чем больше разных цацок на инструменте, от этого он работает не лучше. То есть, как бы дополнительная головная боль. Ну, это извращение конструкторов. Так они уж придумали. Это их была идея сделать не так, как у всех. Ну что ж, посмотрим. Сейчас хочу снять вот эту перегородку между цилиндром и карбюратором и посмотреть, что там внутри, нет ли там, как говорится, там может быть через шланг идти, как у Husqvarna, типа, но при этом, если есть импульсные каналы, которые идут так как Husqvarna, то есть через резиновый шланг короткий, тогда может быть проблема в нем, потому что это 100% подсос воздуха идет где-то. Нету нормального разрежения и бензин не поступает. Сейчас раскрутим и посмотрим. Так, один есть. Второй есть. Так, я надеюсь, что только два.
Ну что ж, так как я и говорил, метод Husqvarna. Но здесь еще дополнительно стоят пружины. То есть идет патрубок, как у Husqvarna. Ну и есть вот импульсный патрубок. Сейчас мы посмотрим, в каком он состоянии. Итак, смотрим. Как видите, так как я и говорил, вот он, родимый. Ну, поршневая, я бы сказал, что-то похожее на хусварновскую. Так, а импульсная трубка. Вот она, импульсная трубка. Но здесь сделана уже более так получше, чем у Husqvarna, потому что у Husqvarna 137-х, 142-х там проблема близко стоит возле этого патрубка, и при вибрации она вытирается и начинает пропускать. Здесь же такого нет. Здесь просто упор. Ну, упор, интересно, конечно, хватает ли ему удерживать. Наверное, раньше хватало. Ну, по крайней мере, он целый, как видно. Трещин нигде, ничего не видно. Стоп, там что-то еще есть. Оу. А вот оно, видите, да? Я думал, что только так. А здесь еще есть вот такая штука. Ну что ж. Почему ее надо заменить? Вот, вроде бы как бы и вибрации там такой нет и всего, но скорее всего от температуры цилиндра оно сделало свое дело. То есть с этой стороны есть уплотнение, с этой стороны уже бурт вот сделан, видите, да? И также и здесь. То есть основная работа вот такого резинового соединения, это чтобы импульсный канал работал за счет сжатия двух частей. То есть она держит только с этой стороны и с этой стороны. Она больше как бы не удерживает. Вот почему мне эта конструкция и не понравилась. Как бы. То есть она устанавливается вот здесь. Вот. Ну, здесь бы как бы понятно. То есть оно облегает отлив и еще и плюс упор, потому что когда мы прикручиваем эту пластину переходную, оно за счет упора уплотняет. Но уже на цилиндре там втулка, это как понимаете, сюда входит. И у нас появляется, если здесь, ну короче, слабинка здесь, вот в этом месте. То есть если там не будет как надо прижиматься именно в торец, все, будет подсос воздуха. То есть вот в чем, я думаю, заключается большой минус вот этого импульсного соединения. Ну что, будем искать такую трубку, а потом посмотрим, получится у нас или нет. Стартер вот такой вот. Но я вам хочу сказать, что такое я еще тоже не видел. В принципе, я понял, как оно работает. То есть, как вы видите, кружок. Сейчас, когда мы натянем шнур, оттуда выйдет кулачок. Видели, да? Вот он, вышел. Спрятался, вышел, спрятался. То есть такой вариант, как у щеля, похож, но с верхней крышкой. А я вам скажу, наверное, что оно, наверное, и так, что да. То есть, скорее всего, вот эта собачка подойдет от 180 сюда. А механизм немножко изменили другой. Там у щеля попроще. А здесь просто сделали пластиковую крышку, и она выдвигает этот механизм. Ну вот, как бы такое. То есть я думаю, что в этом плане, если у вас что-то выйдет из строя, кулачок вот тот, я думаю, что вынуть
штопорную пружину, снять колпачок, поменять собачку, это не будет проблемой. Итак, это уже две стороны мы разобрали, вернее 3 стороны разобрали. Ручка откручена, попробуем снять. Все так, 2 амортизатора вышли, 3 вышел. Все, ручка, как видите, снята. Так, движок у нас освобожден. Еще осталось открутить нам нижнюю часть двигателя. Вот видите, да? 4 винта. 1, 2, 3, 4. Сейчас мы это все сделаем. Есть. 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 Так. Попробуем пока выхлопную не снимать. Если здесь все нормально, тогда оно вместе с выхлопной и снимется. То есть откручиваем четыре винта, которыми прикручен двигатель к основанию бензопилы. Все, есть. Открутили. Ну что ж, теперь будем пробовать. Так, что еще у нас не отсоединено? Переключатель у нас есть, да. Вот все винтики мы сейчас отложим, все 4. Винтики идут с шайбочками. Забываем, что шайбы стоят, чтобы нигде не затеряли. Вот они. Все. Так, значит, следующая задача снять с кнопки стопа провода. Все, отсоединили стоп-двигатель. И, как видите, у нас уже, по-моему, двигатель поддается. Сейчас мы посмотрим, нигде ли еще не прикручен он, потому что бывает по-разному. Бывает сбоку крепление. Нет, здесь все у нас, все, стоп убрали. Отводим его и поднимаем. Так. Так, ну что ж, здесь немножко нам мешает магнито. Вообще-то не мешает. Все. Итак, пробуем изъять коленвал. Изымаем. Все, вот он, родимый. И вот сами, как видите, они уже не держали. Даже вроде бы как и здесь полностью все в масле. То есть сальники в масле.
Конструкция интересная. То есть здесь получается как бы корпус сальника. Корпус, да? Понятно, что он в масле. А вот над сальником резиновое кольцо. Вот такая вот интересная конструкция. Ну, сальники, как вы видели, вот все здесь в масле. Надо будет заменить. По поршню. Что мы видим по поршню? Поршень, как видите, колечко уже подношено. Сейчас я сниму его и примеряем в цилиндр. Так, ну да, есть выработка хорошая. Интересно, какой будет сейчас зазор в цилиндре вот этого колечка. Сейчас я его вставлю и посмотрим. Смотрим. Видите, да? То есть зазор уже 1,5 миллиметра в кольце. То есть для однокольцевого поршня это как бы уже большой зазор. То есть это надо будет менять колечко по-любому. Даже если посмотреть, вот, если посмотреть поршень, как видите, то есть поршень уже прорыв газов был сбоку, кольцо уже не держало. То есть идеально, когда поршневая идеальная, это поршень должен быть вот как здесь, полностью на всю длину по кругу. Тогда, ну, вверх может быть немножко от кольца. А здесь, как вы видите, с одной стороны только немножко вот, где прорывов не было. А в основном здесь немножко есть прихваты. Маленький прихватик когда-то там был. Может, что-то попало, я не знаю, но чуть-чуть. Ну, это не в счет как бы. Ну, а здесь-то очень хорошо видно. Ну, как бы это понятно. Сейчас посмотрим, что там у нас в гильзе, по-моему. Вроде бы еще как бы ничего. На входном окне немножко есть. Так. Прихватик маленький. То есть как бы под износ чуть-чуть. Но в основном так гильза еще будет работать. Значит что? Значит, поршень приводится в порядок. Ставим колечко. Ставим сальники. Приводим в порядок корпус. Вот это все, что здесь, как вы видите, чистим. Покупаем прокладочки резиновые. Видите, да? То есть вот идет прокладка. Смотрим, да? Вот, резиновые. 2 прокладочки такие новые надо будет. И тогда соберем. Я думаю, она еще поработает. Ну что, пока у нас там краткий перерыв. Будем закупать комплектующие и пробовать запускать ее, чтобы она стабильно работала. То есть, как видите, износ по кольцу, в основном износ по кольцу был. Кольцо и сальники. Из-за этого нет нормальной подачи топлива. Только получается на подсосе, то есть на обогащенной смеси, только подсос вы сбрасываете, она сразу же глохнет. Вот и вся проблема этой бензопилы. Конструкция интересная, конечно. Еще я не сталкивался с такой конструкцией. Но, если честно, так себе насчет понравилось или нет.
все-таки я сторонник, если в двигателя есть металлический родной картер, он устанавливается вместе с картером на место, так как у щелей, как у Husqvarna. То есть это хороший вариант. Ну, это как бы бюджетный вариант, но понятно, что у профессиональных там идут картера алюминиевые. Здесь идет, получается, как бы корпус картер пластиковый, и сверху прикручивается гильза к нему. Устанавливается коленвал и гильза. Ну, как бы вот так и все.